Это было одно из самых тяжелых времен в истории кыргызского народа. Горы молчали, а над долинами висело ощущение надвигающейся беды. Народ был разрознен, между родами не было единства, и каждый думал о собственном выживании. С востока приближалась серьезная угроза — войско Кинисары Касымов. Его имя уже внушало страх. Он был сильным правителем, опытным полководцем и человеком с большими амбициями. Кыргызский народ оказался перед выбором — сопротивление или подчинение. Многие сомневались, некоторые склонялись к миру любой ценой. Но именно в этот момент появился лидер, который изменил ход событий — Армон-хан. Он собрал старейшин и воинов и сказал: «Если сегодня мы не станем единым народом, завтра нас просто не будет». Эти слова стали переломными. Страх начал уступать место решимости и единству. Армон-хан понимал, что в открытом поле победить сильного врага невозможно. Поэтому он выбрал другую стратегию — использовать горы как естественную крепость. Каждое ущелье стало оборонительной линией, каждый перевал — ловушкой для противника. Когда войско Кинисары вошло в горные районы, началась совершенно иная война. Кыргызские воины наносили внезапные удары и исчезали. В горах противник терял ориентиры, силы и уверенность. Сражение было тяжелым и кровопролитным. Люди погибали с обеих сторон. Но дух кыргызов не был сломлен. В итоге войско Кинисары оказалось вынуждено отступить. Это была не просто военная победа. Это было выживание народа, который стоял на грани исчезновения. Армон-хан остался в истории как человек, который смог объединить разрозненный народ и защитить его в самый критический момент.